Так, нахрен это дерьмо. Где Владивосток FM? Ладно, сейчас включим. Nico, do you know what you have done? I have followed Mr. Faustin's orders. Not much more. The boy you killed was the son of Kenny Petrovich. This is a very... Так, я пока маршрут задам. А он пока пусть расскажет по телефону, что он сделал, блин. Так, погнали. Сюда. Вообще коротко и ясно было сказано, пойди и убей. Но сквозь слабовуху я его четко прибил. Ну, блин, спускается он по лестнице, ну реально, реально, бляха-муха, инвалид. Так, приезжай в гараж, что-то там обсудить. Да приеду, ладно. Так, этих ребят мы, конечно же, ждать не буду. Просто проеду и все. Ку, ребята. Менты достали. Чё я сделал, собственно говоря? Они сами не знают, что я сделал. Подумаешь, через шлагбаум проехал. Подумаешь, сбил шлагбаум. Подумаешь, скорость превышаю. Подумаешь, пешехода сбиваю. Подумаешь, людей убиваю. А? Ну, в этой игре все подумаешь. Ай-яй-яй-яй. Короче, сейчас уже до этого доедем. И нормально все будет. Так, я уже практически на месте. Да что ж такое? Слушайте, ребят, я ни в один гребаный, сраный, извините за выражение, поворот не могу списаться. Я цепляю все углы. Эта физика просто отвратительна. Этот тормозной путь просто отвратителен. Неужели нельзя было его укоротить специально? Нафиг вот этот реализм. Аркада наша все. Да, в классике было офигенно с этим. Тень называется миссия. Sure. Come on, you. Come on, you still got to talk to the jailbird and thing, man. You want to control the taxi? You have to be careful and thing. Oh, it's okay. Yeah, man. See, it's hey, don't worry about watch what you're doing, you know. See, you're a boy over there, so Nico. I'll deal with them things. Oh, I'm Nico. You all right? Hey, no problem. It's good an introduction with any other. Yeah, me hear that, you know. Anyway, some boy around with bad man, you know. I'm going to ask you a favor. Go on, now. Hey, my youth. Some boy them dip on the corner and thing and the boy them sell some things and thing and I go on and I say, oh, them don't want to give me my money and thing and every corner my corner and want my money and thing, you know. I know so that I go, you know, I want to deal with the case proper. Господи, какой отвратительный акцент у него. Alright, let me explain. It's a business thing I go on down there. Right. They are selling weed, but they're not supposed to sell weed. They're not cutting me. Okay. So when you go down there and deal with it. See? Right, it's not going to be cheap. Where do I find them? Cheap? Cheap, my youth. You worry about cheap? We now worry about cheap, you know. The boy them dip on the corner, me say the boy them other things on my corner, that and thing on. They say every corner on my corner, thing, I'm going to write that to the boy them. I go on and say, oh, they want to give me my money. Oh, so go on with that. All right, hear me now. What Batman is saying is, the boy them are some novice, see? You go find them when you go up on the corner of Alpha and Salt Butter. See? When you go down and say, you're gonna see and just deal with them, see? And you'll find out how them work, alright? Alright. Alright.
want some of that spliff, yeah? No, thanks. You sure? I'm sure. All right, respect. Ah, yo, pass me some of that thing we have over there, sir. Yeah, hold on. Так, найти дилера, коротко и ясно. Так, тачка моя на ходу еще, я надеюсь. Что-то дрянь играет. Где Владивосток эффект? ФМ. Так, интересно, что этот дилер мне скажет? Заметьте, ребят, вот когда наступило темное время суток, реально трафика на дороге стало значительно меньше, просто в разы меньше. Это видно невооруженным взглядом, то есть игра, в принципе, повторяет реалии больших городов. День, пробки, много машин. Ночь, пробок, конечно же, поменьше, так, в том числе и машин. Зато лихачей побольше, отмороженных всяких побольше, это да. Еще подсчитывались выходные дни, рабочие дни, да? Так, пошел отсюда. Ну что, ты взорвешься, нет? Не, походу нет. Нет, взорвется, ребят, 100%. Я просто хочу посмотреть. Слушайте, офигенные тут взрывы, эффектные, офигенные взрывы. И она продолжает гореть, обратите внимание. Она продолжает гореть. Прикольно. Ну ладно. Так, а нам опять через мост, что ли? Да офигеть. Черти куда. Ну ладно. Делать нечего, блин. Придется ехать. Так. Лучше всего. Да чтоб тебя, а? Боюсь налево. Так, я надеюсь, менты сейчас отстанут. Стой, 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 стой. Все, нормально, нормально, нормально. Через мост проехать не проблема. Вероятность ареста минимальная. Бляха-муха. Что ж такое? Почему я всегда в это дерьмо вляпываюсь? Все ж нормально было, блин. Нормально ехали. Нет, блядь, вот это вот. Как говорится, дерьмо должно было случиться. Да чтоб тебя. Соберись. Тихо-тихо-тихо. Пошел, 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 пошел. Блин, тут еще и пробки жесткие. Но мне опять же это на руку. Менты тоже меня достать сильно не могут, потому что если было мало машин, соответственно. Соответственно, бляха-муха, они меня быстрее догоняли. Так, нормально. Давай, пропадай, гребаная звездочка, пропадай. Все. Так, ребят, тихо, блядь. Вот охеренно, если по ним сейчас опять меня в это самое врезались. Едем максимально аккуратно, у нас не должно быть хвоста, я так понял, чтобы встретиться с этим гребаным дилером, будь он не ладен. Ах ты, блядь. Так, я уже почти доехал.
Отлично. Так, идите пешком за дилером, он приведет вас к своему поставщику. Значит, пешочком, да? Окей. Тихо, спокойно, без пыли, без шума. Идем. Так, он, по-моему, куда-то спустился, да? Бомжары. Греются. Грейтесь, грейтесь, ребята. Nico, it's your cousin. You want to shoot some pool? This isn't a good time, Roman. I got another type of shooting on my mind. Да, сейчас пока в бассейне плавать времени нет. Может, меня, по-моему, бассейн позвал. Так, ну давай, давай уже. Долго ж он скотина идет. Тут он еще один. Хрень непонятный стоит. Я не понимаю, нахрена было оставлять машину черти где, чтобы идти сюда, черти куда пешком. Ну хотя он-то пешком изначально идет, у него может тачки и нету, да. Да знаю я, господи. Что-то тут так прыгать надо. Дилер в жилом доме. Следуйте, но не нападайте. Так, наверх пошел. Узишку все-таки достану, а то мало ли. Какие тут отморозки могут быть. Че уставились, блин? Нормальное место для туалета, конечно же. Ну да, тут наркоманский притон жесткий, я так смотрю, тут столько всяких. Так. Кто-то ругается. Так, а это я, походу, на самый верх пришел, еще причем ствол подобрал. Так, этот здесь где-то. Так, выстрелите в замок. Ага. Так. Daniel! Готовченко. Всех троих завалил. Tell Batman that I got rid of the competition. Right, John. The corner belongs to I again. And nobody gonna fuck with I's corner no more, no thing. One love, Nico. Так, ну что, готово. Очередная миссия готова. Блин, конечно, вот это вот спускаться, это полная жесть. Теперь бы еще дорогу найти. А, ну, собственно, вот.
Тут даже дырка в заборе. Alright, my man Nico. How's it going? Okay. You and Batman got any more work you need help with? The funny thing is, you should mention that to my brother. Batman is right to print what you're doing for I and I. He wants to know if you want to deliver some packages around town to some various people and things in the city. Plenty of car and that for you, you know. That sounds good. Wicked man, give out your car when you're ready for this first run. It'll be a lot of work, so call whenever, you know? One love, Brendan. Слушай, у тебя вот мне интересно, я ему попал в голову, а не, все-таки убил. Прям лобовуху прострелил. Так, что у нас дальше? Дальше Роман. Давайте к нему. Блин, ехать, конечно, прилично. Ехать прилично, поэтому пропустим это и продолжим там дальше. Так, ну вот я до Романа и доехал. Под шикарный трек группы Кино. Давайте глянем, что ему от нас надо. Эй, Роман! Кто есть первый тип? Брюси! Have you met my cousin, Nico? This is Brucey. We met online. Oh, loveme.net? No! We're both players, my friend. Players. VIP. For real. Classy. But... That's how I work at it, so they should too, right? Yeah. What is he talking about? Brucey's a dreamer. Uh-huh. He understands my vision. Oh, so he's an idiot. Hey! Screw you! Listen, man, you should try going online. I know how to go on the line. I just haven't done it here. Of course. Technophobe. Luddite. We gotta get you online. It's a world of opportunities. Such as? All kinds of things. Yesterday, I was online, and I discovered a blog about women who don't like to shave. That's pretty important. Listen, I promised Brucey I'd go out with him. Can you go out and get it sorted? Go to Twat and register on one of the PCs there. A pretty girl is expecting you. I'm bored of not being able to email your cousin, and the family keeps sending me news for you. Brucey, yeah, stop exercising. Okay, let's put some bitches to the sword. VIP style, come on. He's a cool guy. Ровно до ногу. Добьем преку интернет. Мислишь, да сам лут? Интернет-кафе теперь. Окей. А вон, кстати, собака нарисована. Да, ребят, с этой части, я помню, мы можем типа выходить в интернет, все дела. Спасибо, женщина. Извиняй. Бляха-муха, интернет-кафе-то вот оно рядом. А вот тут недалеко. Блин, где? Что-то я не понял. Вот это типа интернет-кафе. А, ну да, походу это оно. Hey there, my name's Nico. My cousin, he told me to come here. Roman, he called me about you. He's so funny. I set you up on that computer already. It's easy. Just follow the instructions on there. Окей? Так, воспользуйтесь одним из компьютеров. Так, ну и чё? Главная страница. Ну и дальше чё? Отсюда можно перейти к электронной почте, новостям. Что-то колесико не работает для прокрутки. Чтобы проверить почту, щелкните по соответствующей ссылке. Найти любовь сейчас. А, все понятно.
Почта. Служба поддержки. Так. Ладно. Сообщение отправлено. Что дальше? Так, завершили работу. Нахрен. Это говно. Извини за выражение. Надеюсь, я сюда больше никогда не приеду. Так. Set up the email account. I am now online in Liberty City, Roman. Nice one, cut. Did you meet the girl who works there? Nice pair of titties on her, no? Так, давайте Франклину этому, или как его там зовут. Отправимся. А, по-моему, здесь недалеко, хотя я могу ошибаться. Не, я не ошибаюсь. Да, действительно, здесь недалеко. Ой! Ну ладно, можно и так ступеньки проехать тоже. Ой-ой-ой-шеньки. Ну да, это, конечно, машина не для пляжа, не для песка. Кстати, мы ни разу еще не купались, ребят. Я попробовал. Ника, по-моему, умеет плавать, в отличие от Томми Версетти. Опять звонок. Going to pay me to pump him full of steroids and tell him how great his abs are? No, he can take care of that all by himself. Brucey is a major motorhead. He's going to send you emails about all the cars he wants, and you're going to get them for him. What are you going to do? Come on! I made the introduction! I'm the manager, man! Go check your emails, Nico. Let's hang out soon, okay? I told Where's... you where she is! I told you she's such a problem! Keep an eye on her. Hey! I'm out making money all day. How many times do I have to tell you? Keep an eye on the fucking girl. Lost. Lost. Что? Дождалась ответа? Или богу твоему дальше наплевать на тебя, как и всем остальным? You're a terrible man. You superstitious old crone. I'll see you in hell. Someday I'll crucify you. Nico Belli. Yes. Good name. Good name. Where's Dimitri? He's busy. He said he had something to do. Something. Something. Let me tell you something. Me and this guy, we are in the army together. We are in prison together. We are like brothers. Now it's always something. Always something. Always something. Yes. You want a drink? No, thank you. Well, I do. Да, под кокаинчиком можно ожидать от него чего, что угодно вообще. What? Mr. Faustin? No! I'm fucking angry! I'm sorry to hear that. Let me ask you something. You know her? No. Good. Because if you did, I'd fucking kill you. Why? She's my daughter. Mm-hmm. Ungrateful thing. I bring her here. I spoil her rotten. Raise her well. Look at this. Look. Look what I've given her! Yeah, yeah. She's very lucky to have such a loving father. She is. She's an out-of-control bitch. Because of you, you pathetic mess. But I don't accept my daughter turning into a whore. Nico, she's at Firefly Island. Go there. If she's meeting up with a bad pimp boyfriend, get her. Find Dimitri for me. Okay. Have him call me. Sure. Go. All right. Так, теперь мы за его дочуркой поедем. Понятно, почему. Короче, как нянька. В роли няньки побудем. Ну ладно.
Ну да ладно. О. Завелась. Интересно, там будет один байкер или несколько? Блин, я реально как будто в 2003 год вернулся, ребят, вот с этими треками, с этой музыкой. Когда-то мы, играя в Vice City, ставили эти песни в MP3 станцию. А теперь четвертая GTA, это официальная радиостанция, официальные песни игры, вот вам, пожалуйста. Property, then all the brothers will get to share. I want you all to myself. Get away from Mr. Faustin's daughter. Fuck you! This ain't Russia, and we ain't communists. Tell my father I can see whoever I like. I'm gonna get the brothers, and we're gonna kick your fucking ass! Так, родной. Ты подписал себе смертный приговор. Так. Собственно говоря, и все. Кстати, мы давно дома не были. Давайте стопе. Тут вон кто-то есть. Вот и все. Опять этот отморозок, блин. Торчок, жесткий торчок. Так, что-то он мне хочет. Ну вот, на, хорошо, мотоцикл. Если тебе нужна тачка, типа. По-быстрому, говорит, бабок срубить. Ну ладно. Guys are fucking scientists. Things meant to be bigger than my fist, bigger than a melon. Fucking genius. Gonna last me weeks. Sure it will. Bidding war was fierce, dude. Like being on the trading floor. Yeah. Ha. Так, ну где здесь, да? Wait here while I make the deal, dude. Let's hope this thing isn't too heavy for me to carry by myself. Sick. Yo, Mr. Bankerman. This is a real sound investment you're making. Good use of your assets and shit. Most depth. Так, и чё? Take me over to Wappinger and Harden. Так, если он меня скинет с деньгами, я его просто убью. Did you get it? Yeah, but this ain't no rock. It's a fucking boat! Ёперный театр. Подъем. I don't know. Shit, dude, I should remember this. Anyway, that's how I'm gonna feel when this shit's chasing me around my head. This your place? Yeah, sorta. No, it doesn't matter. Here's some dollar. Appreciate the ride. $200. Быстренько заработали $200. Очень даже неплохо. На оружие пойдет самое то. Так, о чем я говорил? Я говорил о том, что, ребят, как насчет того, чтобы просто заглянуть к нам домой? Потому что я после начала сюжета еще ни разу больше, ну, после больше этого, короче, после начала сюжета я больше здесь никогда не был.
отвали. I cannot, Michelle. Maybe some other time. Great. Thanks. For nothing. Some other time, I guess. Some other time, you guess, yeah. Так. А чё это, чё? Да, блядь. А где тут сейф вообще? А, мне надо, походу, поспать, да? Так, нажмите Т, чтобы сохранить игру. Что подразумевается, блядь, под... это самое, под клавишей Т? Ай, так. А, здесь выйти. Ну да, F-ка. Забываю. Так, файлы сохранения, кстати, все отсутствуют. Вот как раз сейчас перезапишем.